Пункт 414 Г, точнее. Затримуватися и зупинятися на проездной части, если это не связано с обеспечением безопасности дорожного руху. Вы сейчас обеспечиваете безопасность дорожного руху? Так. Каким образом? Я стою в безопасной зоне. Кому вы обеспечиваете? Как кому? Сейчас... Водителям. Я вам еще раз объясняю, гражданин. Вы сейчас нарушаете пункт правил 414Г. Предъявите, пожалуйста, документ, удостоверяющий вашу личность. Для чего? В первую очередь, согласно статьи 32 закона Украины про нас полицию, потому что вы сейчас совершаете правонарушение для установления вашей личности. Любой документ гражданина Украины. У меня нет с собой. Нету с собой. Данные ваши назовите. Не хочу. Вы отказываетесь. Смотрите, вы сейчас отказываетесь выполнять законное требование полицейского. Если три раза я ставлю законного требования, не выполняя, не выполняйте законные требования, будете задержаны, доставлены в отдел для установления личности и составления соответствующего материала. Второй раз ставлю законное требование. расскажет Предъявите это. Понятно.